Всем там, чуваки, с вами снова я, Мистер Файр. Я знаю, что давно не было роликов. Месяца 3-4 вроде. Из-за этого я приношу свои огромнейшие извинения. Ну, как-то причину объяснить я не смогу. Как-то не захотелось больше... Я сказал, шумы свои подави. Как-то не захотелось заниматься больше ютубом, но потом как-то делать нечего. Я хочу вернуться на YouTube. Понятно? Так что те, кто ушли, думали, что я не буду больше снимать, быстро вернулись и нажали кнопку подписаться, чтобы она была не красная, а серой. И лайк. Так. Сегодня, кстати, мы на VMworld, ну, видно, по крыльям, по этим. И я не один. Со мной сегодня водолаз... Белка. Должен бы сказать, да, с вами водолаз Белка. Ну и хочешь, я сниму противогаз. Какая разница? А, короче, пофиг. Я даже не удивлен. Я даже не удивлен. Короче, пофиг. Ребят, мы сегодня будем, как вы уже поняли, на VMworld. Так, о чем мы играть-то будем? Билл Баттл. А, точно. Билл Баттл. Сегодня будет у нас 2 игры по Билл Баттлу. И мы вот сюда пойдем. Мажор Мистер, что ли? Не, Билл Баттл, говорю, 2 игры по Билл Баттлу будет. Кто кого? Ну, мы, конечно, будем рассчитывать... Паркур пройти. Ну, мы, конечно, будем рассчитывать на победу, но это не точно, пацаны. Ребят, если вам это нравится, то завезите. Для начала, я знаю, что сейчас очень сильно упадет просмотры. Давайте для начала, если на этом ролике соберется 5 лайков, то следующий ролик я выпущу через день. Все, понятно? Ракета, Кирилл, у нас ракета. Первая наша игра, ракета, уже 2 челика аж вышло, из-за того, что ракету надо строить. Братан, ну- я не... Так, ракета, 6 минут. Вырезать я ничего не буду. Весь процесс постройки будет у вас. Если вам если не хотите смотреть, то... Ну... Промотайте. Да. Так, ну... И билдер из меня такой себе, так что не вините за мое мастерство. Хотя мастерства-то нету. Ракета же белая должна быть там. Как ты угадал? Не знаю. Подумал. Такая по центру. И извините, что слышно сильно мою мышку. Это бывает. Короче, подожди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. 2, 3, 4, 5. Так, все ровненько. Вот это край убираем, край убирай. Раз, два, тут белые. Нет, стой, все. Сколько тут? 3. Ваня, Ага, шо. вот как вчера Да, нам 3, нужно 4. было построить рояль. 1, 2, 3. Да, помню. Так, ребят, если вам скучно, то извиняюсь. Я очень мало снимал. Из меня комментатор такой себе. 2, 3, 4. И, кстати, если вы хотите игры не только по Майнкрафту, то пишите в комменты. Правда, следующие ролики будут only по майну, потому что я хочу... Сложно. Это будет, конечно, набить 10 тысяч подписчиков. 10 тысяч. Чтобы у меня была привилегия на VMworld, и тогда... Короче, ребят, смотрите, вот вам условия. Если у меня будет привилегия ютубера на VMworld, то серии по VMworld будут ходить в 2 раза больше. Я не сильно бачу на лайки. Кирилл. Шо? Я не сильно байчу на лайки. А в принципе, кажется, мне кажется, это нормально. Ладно. А то Что вдруг я такого? сильно, прям сильно байчу на лайки, такие, фу, байтер пошел вон. Мне Подожди, кажется, Кирилл, нормально. у ракеты же нету крыльев? Ну крылья- как, смотря как. Крылья только у самолета, да, по-моему?
Смотри, какая модель. А, то есть есть крылья, есть ракеты с крыльями, да? Ну, я как бы... Ну, такие они очень маленькие крылья. Они прям очень маленькие. Окей. Как у тебя по постройке сейчас? О, Господи. Слышь, Кира, что у тебя по постройке? У нас 2,5 минуты осталось. Так, я должен успеть. Я не знаю, я не успею или нет, но я стараюсь. Я, конечно, не как там Анфа, не там Лирис. Я что-то прям... Я что-то прям красивого не сделаю, но я пытаюсь. Ну, должны постараться. Угу. Не, ну я пытаюсь, я стараюсь, типа, у меня идеи есть. Надо еще иллюминаторы сделать. О, кстати. Мне кажется, я даже верхушку не успею сделать. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Угу. Так не пей, не пой тут, давай, у нас YouTube забанит, что песни поешь. Так, сделаем иллюминаторы. Так, ай, с коврика мышка съехала, нужно поближе пододвинуть. Ага, так. Так, все готово. Крылья тут такие рассмотрим. Так. Так, Кирилл, у нас минута осталась. Полторы. Уже почти. Конечно, понимаю, что все ютуберы там, кто снимают на хайпикселе, но... Конечно, у меня есть лицензия, но мне Vime World больше нравится. Не... Подожди. Так, где-то на вот этом уровне. 4, Так. 4. Во! Пол поменяли? Отлично. Что такое? Спасибо, что про пол сказал. Так, у меня, если Какая? честно, дурацкая какая-то ракета получилась. Так. 15 секунд. Угу. Я не знаю, хорошая ли это ракета или нет. Все, я сделал, короче. Есть. О, не знаю, получилось у меня или нет. Ну, короче, ладно. Это что за летающий домик? Угадай, чья это. Твое? Сори, я вообще ничего не поставил. Я затупил. Что это такое? Это не похоже на ракету, если честно. Это на кексик похоже. Вот реально кекс. Ужасно. Реально кекс какой-то. Просто с которого стекло какая-то помада. А, вот это выиграет 100 пудов. Нормально. Ну да, ладно. Так, нормально, да, окей. Шакраво... Что? Окей. Дима... Ужасно. Так, чтобы не забанил, я сразу отворачиваюсь. Шо, инопронишеленец, или как у тебя там называть? Шо делаешь? Я же прочитал надпись. Да, я тоже. О, не. Не, ну, челик пытался, ладно, Окей. окей. Да, окей, так и быть похоже. Шейн Кирилл это строил. О. Нормально. Да, нет, нормально. Типа Так, планет. Меркурий, Земля и ракета. А откуда летит ракета, если Земля там где-то? Можно вопрос. О. Не, ну это круто.
Ты реально круто поставил? Потому что это я строил. А я так и знал, что ты, я тебе сказал про крылья, да, я круто поставил. Ах ты ж зараза. О, господи. Подожди, а что написано? Рома А. Окей. Прочитай, что на табличке написано. Ничего не вижу. Конец игры. Это Украина. И я на третьем месте... Не, я на втором, можно сказать, месте. У нас с Челиком на втором и третьем месте одинаково коинов. Ой, очков. У меня 32, у него 32. А с первым... А, ладно. Да, Я не, хотел бы упасть, мы упасть, еще... Мы упасть. еще... Ну, ты понял, короче. Потому что мы играем на серии. На серии мы играем только в одну игру. Вот после серии, вот когда сейчас закончится серия, мы пойдем с тобой потом еще поиграем. Так, начало. И у нас... Что будет? Сумеречный лес. О, Сейчас сумерки построим, короче. Сериал «Сумерки» сейчас построим. Так, сразу пол менять, мне кажется. Хотя нет, зачем пол менять? А чё сумеречным? Подожди, у меня сейчас вопросов. Чё сумеречным лесу-то можно построить? меню, медиум, джунгли. Ах ты зараза. Так, я возьму ель темная, она темная. И... Так, а как называется эта шняга, которая увеличивает рост? А, во! Почему я поставил? Можно просто. Короче, ты потом будешь в шоке, что я поставил вместо обычной земли. Давай не говорить, что мы построим, типа, не без понятия будем от друг друга. Хорошо. Что так долго растет? А, ты выращиваешь деревья? Я вручную делаю. Так, что это бред? Ой, господи. Травку еще. Таблетки от этого от горла ищешь, да? От кашля? А, кто я? Да. А зачем? Ну, таблетки от кашля. Чем зачем? называют таблетки от кашля? Можно вопрос? Окей, ты не в курсе. Анаферон? Нет. Ну, ты сейчас что сказал? Ты травку ищешь. Ну-ка. Ой, ты, короче, не поймешь. Кто понял, тот понял. Ты, видимо, не понял. Норфа. Так. Так, я вручную все деревья строю, потому что это прикольнее. Вроде это дерево ставить. Так, 3 минуты, я только одно дерево построил. Подожди, а можно папоротник вывести? Ты понял? Я только... Еще 3 минуты только. 3 минуты осталось, а я только одно дерево построил. Лоль. Вот поэтому я сейчас сложности не делаю. Я надеюсь, я не один такой. Серьезно, тут, мне кажется, тут все сейчас будут делать. Мне кажется, тут реально сейчас все будут тупо делать, выращивать деревья, потому что так все и делают. Мне кажется, ты один такой, да? Да. Таких редко людей Прям. встречаешь, которые сами деревья делают. Потому что это сложно. А чё она не ставится ее? Так.
Можно день менять, Кирилл? Слышь? А? День на ночь можно менять? Да, можно. Смена времени, во. Так, я имею в виду в игре можно менять, да? Ну, без меню. Ну да, да, я все, я уже нашел. А... Как это? 1,5 минутки. А, бред. Так. Вон лес. Готов. У меня нет. Остался травкой. А. Ладно, да, сейчас быстрее костную муку, костную муку. Где костная мука, погоди. Я нашел. Она в материалах. Я нашел. Вон те и сумеречники. Я просто какой-то темный лес построил, если честно. У меня это вообще ни на сумеречно не похоже. Эх. Хотя бы... Не, ну я не верю. Типа, когда будет мой первый выигрыш, я напишу прям название серии. Победа. Тут я Ты не... можешь мне потом скинуть это видео необработанных? Зачем? На ролики посмотрим. Ай, стой. 0. Пф, я не успел. Ладно. Это Типа сумеречный, они строили какой-то непонятный лес. Окей. окей, я Типа, поставил. видишь окей. какие-то грибы. Ну, грибы это ладно, но видишь, типа, эти... Я окей просто поставил. Да, я тоже. Какие-то деревья. О, пацан просто... Ну, нет, это вообще не сумеречный, честно. А, это не я. Ну, это нормально. Это не Нет, я тут ужасно поставил. Это не сумеречный лес, это просто лес с рекой. Это твое? Ну, ты как ставишь? Я поставил круто. Видишь, там Я дерево так и знал, стоит, что- там одно дерево стоит, я его сам построил. Ё... Ужасно. Нет, ну, да, кстати, тут ничего уж сумеречного. Домик этой ведьмы и какое-то непонятное, даже недостроенное дерево. Ужасно. Не Подожди, судите что там это строго, у ужасное? меня нет не судите строго, у меня нет фантазии, типа такое. Я ничего не Подойди поставил. на прописание. Я ничего не поставил. Твое? Это... Типа, Нет. чё тут сумеречного? Метеорит упал, все зажглось. Ну, красиво. Мне кажется, сейчас нас в комментарии будут писать, что мы ничего не понимаем, что такое сумеречный лес. Догадайся, чье это. Твое? Как ты догадался? Не, это не мое, подожди. Твое. А, нет, это мое. Так, А мне не грузится. Да блин, ну почему везде... Ну ладно, тут я уже окей поставлю тоже. Тут это просто лес. Я нормально поставил. Просто лес. И последний поиск. Шейн, Кирилл, тот же самый, кто с нами в прошлой игре играл. А это кто? А тут чё сумеречного? Челик тут просто... Он тут он тут деревьям, блоками хай написал, вон, ты стоишь рядом. Он здрасте написал. Хай, привет. тут Это привет, хай. А чё тут сумеречного? Дом, где, как понял, труп, да, сейчас ли будет лежать. Ну, типа такого. Тут ничего сумеречного вообще. Конец игры. Тут каждый фантазии рисует про этот лес. Мгм. И я Серьёзно? я на втором месте. Вот это вот, ну, 2 очка разница. Слышь, 2 очка всего лишь разница с первым местом.
Не, ну ладно, второе место тоже норм. Так, ребят, ну типа закончить всегда все по 2 серии. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Попрощайся. Всем пока.